были очень маленькие, и вскоре после слияния мы начали испытывать нехватку ресурсов и пространства. Так мы пошли искать дальше, а это уже история. Делают там еще кто-то живет? Это возможно, но я сильно сомневаюсь в этом. Мы можем пойти и посмотреть, что там внутри? Не боюсь, что нет. Руины очень старые, что делает их очень опасными для скитаний. Послушай меня, Санс. За это, наверное, ничего, кроме обломков и руин. Было бы глупо и опасно продолжать дальше. Я достаточно тесно выразился. Да, ладно. Я серьезно, Санс. Что? Я сказал ладно. Да, я услышал, что вы сказал, но у тебя есть плохая привычка делать прямо противоположно тому, что велено делать, как показали недавние события. Вот только не думай, что я так легко понял, как ты вообще здесь оказался. Ах, так Папирус рассказал тебе? Что мне с тобой делать? Ты мог бы не читать мне еще одну длинную и скучную лекцию. Твое предложение было приятно к сведению.